Ягода в дождь. Видео называется «Ягода в дождь» или «Осень». Осень золотая. Золотая осень, осень золотая. Поехали. Какие тут полки. Осень золотая, осень золотая. Камни скользкие, однако. Очень скользкие камни. Педалью зацепил. Осень золотая, золотая осень. Скользкие камни, корни. Корни, корни, камни. Эту траекторию я вообще не вижу. Все в камнях, в корнях, и все плывет под ногами. Как-то не очень комфортно. Обещаю, что будет и чисто, и ровно. Деревья какие-то. Так, тут, однако, листва. Чувствую, что как-то сыровато. Сверху сыпется. Оп. Резина не зацепляется за камни. Почему-то. Будто тут вообще никто не ездит. Откуда столько камней? И кто на какую-то срезку попер. Мне так кажется. Но сыровато. Камни скользкие. Очень. Прям несет. Расслабь булки, Павлик. Сидим, подышим. Опа-на, проверим ракурс камеры. Камеры, ракурс, огонь. Кажется, ливень пошел, мне показалось. Оба-на. Такое тут сыпучее место. Очень сыпучее. И опасное. Руки подустали. Сюда никто не ездит. Поедем старую срезку искать. Ручки, устали ручки. Вот эта траншея. Тут, походу, тоже никто не ездит.
Походу дрифтят здесь. Вообще объезжают, походу, все. Пипец, тут размыто колеи. В рост. Просто в рост человека. Очень много камней. И они прям катятся. В рот камень залетел. Представляете? По зубам лязгнул. Это место тоже такое коварное было. Дальше едем. Уху! Ягода малина. Ой, очень много шишек. Очень много всего. Здесь делаем перекур. Продолжаем эдит. Ягоду поедем не на каменный ручей, а перед сижалкой в лес на каменный ручей. Мы поворачиваем направо и уйдем на выезд с Мисхорки. Тут по траекториям видно, что мало людей ездит, не раскатано. Здесь уже видно, что есть тропа, кто-то носится. И выезд с лесорубов. Вот выезд с лесорубов. А мы несемся дальше. Вот так вот. Проходим. Держимся. Спускаемся. Держимся. Отпускаемся. Держимся. Отпускаемся. Здесь отпускаемся. Идем. По приборам идем. По приборам и вписываемся. Все равно по приборам. Педаляж чуть-чуть. Дальше по приборам. Сейчас мы переехали в пересечение с Пилой, которая пошла на фанрайд. И здесь от камушки сырые. Чуть-чуть скользко. Скользкие камушки. Скорость нельзя много брать, потому что много камней, и они все плавают. Нам сюда, мне кажется. Тоже сюда. Сейчас я чуть-чуть тормозную ручку поправлю.
вверх. И камеру прокрыл. И погончили дальше. О, камни парами лупят. Это пожарки. Обычные скоростные пожарки. Я уже давно ушел со своей траектории, на которую хотел ехать. Будем надеяться, что это не так. Потому что какие-то пожарки пошли очень суровые. О, камень в ногу прилетел. Опа! Не знаю, куда я еду, правда, но траектории уже все потерял. На тормоз ручка открутилась, болтается. Вот выезд с Мисхорки, мы его пересекли. Нужно притормозить, катить. Вот сосенки пошли. Какие-то они только вообще не петляющие, а очень... Я чуть через рульку не словил, ребята. Уху! Там была какая-то траектория лайтовая, наверное. Вот и все, в принципе. Выкатываем на дорогу.
Это Севастопольское шоссе.